Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Точка зрения». В ходе нашей специальной военной операции мы уже перепробовали многое. Были и жесты доброй воли, когда мы освобождали занятые территории. Было согласие на переговоры, временное прекращение огня. Даже наш президент летал на военную базу НАТО, чтобы попробовать договориться миром. Но на врага ничего не действует. Правда, есть еще очень старый испытанный принцип – бить его без разговоров. И вот это как раз обязательно поможет. Гости нашей программы. Сивков Константин Валентинович, капитан первого ранга, заместитель президента Российской академии ракетных и артиллерийских наук, доктор военных наук. Константин Валентинович, добрый день. Здравствуйте. Дандыкин Василий Алексеевич, военный эксперт, капитан первого ранга. Василий Алексеевич, добрый день. Добрый день. Матвейчук Анатолий Андреевич, полковник в отставке, главный редактор информагентства «Анна Ньюс». Анатолий Андреевич. Да, Дмитрий, здравствуйте. И с нами по видеосвязи Виктор Николаевич Баранец, полковник в отставке, военный обозреватель «Комсомольской правды». Виктор Николаевич, добрый день. Добрый день. Так, Константин Валентинович, давайте с вас начнем, с вашего позволения. Вот побывал наш президент Владимир Владимирович Путин в Анкоридже, ну, в общем, позитивным, наверное, мы думаем. А теперь побывал в Пекине. Тоже, похоже, очень позитивно пообщался с руководителями Китая, Индии, как раньше говорили в советское время, в теплой дружеской обстановке. И напомнил при этом о целях специальной военной операции и что мы от этих целей не отступим. Это было публично, четко заявлено всему миру. Ну, на ваш взгляд, как это расценивать, что дальше, какие выводы из этого делаете? Ну, я считаю, что самым лучшим доказательством о том, как выглядит завершение специальной военной операции, будет то, что вдруг в интернете появилась карта начальника генерального штаба. Вообще это уникальные вещи, но тем не менее она появилась. И эта карта включает в себя Одесскую и Николаевскую область с выходом на Приднестровье. Это тот вариант, о котором мы всегда здесь с вами говорили, как минимально допустимый, минимально приемлемый для нас. Вот. Поэтому причина, по которой 2,5 часа они говорили вместо 7 в Анкоридже, видимо, состоит в том, что наш президент настаивал именно на этом варианте развития завершения военного конфликта, что было невозможно. В свою очередь, Трамп, который ожидалось, что приедет 3 числа, и мы здесь тоже говорили, что это может стать Тегеран-2, когда 3 лидера, 2 ядерных, 3 ядерных держав смогут определить, каким будет облик мира, он не состоялся. Потому что Трамп потерпел 2 тяжелейших геополитических поражения. Первое геополитическое поражение – это Трамп и США, трамповская администрация, это то, что мне удалось решить вопрос с миром на Украине. То есть ехать в Пекин не с чем. Вот. И он там не будет вождем, он будет одним из, и это его не устраивает. И его туда, собственно, после этого и не стали приглашать. И это поражение Трампу было нанесено, трампистской администрации было нанесено Европой и Украиной. Это ответ европейский на то, что он разломал, разбил британскую ось, взяв под контроль Зангезурский коридор. Значит, второе тяжелое поражение продиктовано было бизнес-подходом в геополитике. Когда он попытался воспретить Индии закупать российскую нефть. Почему? Потому что Индия единственный в мире крупный потребитель российской нефти, который затем под своим брендом продает ее в Европу. И все остальные это мелочи. По объему Индия самая крупная. И в этих условиях он ожидал, что Индия закончит поступать нефть, это будет удар по Европе и привязка Европы к США. Вот. Индия вместо этого присоединилась к ШОС. Она была при составе ШОС, но она присоединилась к тройке. К двойке, вернее. Россия, Китай и теперь Индия. Россия, Китай, Индия – это та самая тройка, которой можно было бы говорить как о Тегеране-2, да. Но там еще большое количество всяких других стран. Американцы сейчас оказываются в раскоряку, потому что они отчетливо понимают, еще 2, максимум 3 года и Соединенные Штаты Америки в противостоянии с Китаем откатятся на вторые роли. То, что показал Китай сегодня, вот конкретно во время парада, ну, в ночь на парада, говорит о том, что он по уровню своих стратегических ядерных вооружений в части, касающейся нанесения ударов на большие дальности, вышел на уровень Советского Союза образца 80-го года ракета вот этого Дунфэн-5С, это где-то вот аналог нашей Р-36 воеводы. Вот.
у нас Сармат уже, вот, ну, где-то вот, это дальность. Но они такая. догоняют китайцев, Дальность да. достигается у нее до 20 тысяч, там больше 20 тысяч, ну, в этом ничего особенного. У нас тоже это было за счет вывода вот этого блока на орбиту, и она может бить куда угодно. У нас был такой же комплекс Р-36, это тот, который называли «Сатаной», тот, который заставил заставил американцев пойти на договор ОСВ-1. Тогда еще. Вот, это вот с Брежневым. Да, и вывод какой? Вот. И второе, что он показал ракеты ДФ-26, вот, GU-21. Вот, это ракеты, которые способны наносить удары по крупным корабельным группировкам на расстояние там, до 4000 километров, 26-я. То есть, попросту говоря, с учетом возможности выдачи цели и указания всего комплекса, они создают зону воспрещения действий американского флота на удалениях до 1500 километров от побережья Китая. И понятно совершенно, что темпы китайского развития вооружений, поставки вооружений будут очень большими. Хочу напомнить, китайские истребители, которые сильно уступают пятого поколения нашим, не буду вдаваться в подробности, но их 300, а в России их 23. Вот. И этим все сказано. Так что они отчетливо понимают, американцы, и это заставляет Трампа серьезно напрягаться. Либо, как сказал Си, ну, фактически не Си это сказал, Си сказал, что будет определяться облик мира на ближайшее столетие, и в этом облике мира места господству США и Европы уже нету, поскольку они вне вот этого договора трех. Индия, Россия, Китай. Вот. А раз так, то они не субъект, а объект. А вот почему Путин так конкретно перед всем миром продекларировал, цели остаются те же, они будут достигнуты? Это же не случайно? Продекларировали по всем мирам, потому что четко было определено, что мы отступать не будем. И мы будем действовать до конца. Виктор Николаевич, вот как раз про вероятность реального конфликта. В Европе тем временем бьют в барабаны. Такие вот воинственные лидеры соревнуются между собой в заявлениях агрессивных и нелепых. Тут вот Макрон, в чьем душевном здоровье я начал сомневаться уже давно, назвал Россию каннибалом у ворот Европы. Вот понятно, что при таком настрое, при такой терминологии прийти к какому-то согласию с европейцами сейчас очень сложно. А на ваш взгляд, как может далеко с Европой зайти военное обострение? Все-таки мне кажется, что тут больше, наверное, слов и агрессивной риторики, чем реальной подготовки к войне. При каких обстоятельствах боевые действия могут вспыхнуть с новой силой и выйти за пределы Украины? Ну, я не буду академическим образом вам перечислять вот более важных, просто как вижу, так и скажу. Я думаю, что может одним из таких реактивов стать введение войск НАТО на территорию Украины. Мы уже предупреждал и Путин, и Лавров, и Белоусов предупреждал, потому что с нами, в общем-то, как с дуриками американцы и натовцы себя ведут. Говорят, мы зайдем и будем только учить украинских солдат, там, как ложечкой кофе размешивать, как строем ходить. Но это понятно совершенно. Они не будут сидеть сложа руки, глядя на то, как российская армия мутузит Украину. Это понятно. Но тут может, конечно, произойти очередная вспышка. Еще одним реактивом для такой вспышки может стать, конечно, провокация. А провокации у НАТО огромный набор, огромный посяд. Это может быть провокация на Балтике, на Черном море, даже на Тихоокеанском флоте. Это может быть провокация со стороны Прибалтики, когда та же Эстония начнет запускать беспилотники в нашу сторону и приводить нам большие несчастья. Ну, я думаю, что мы можем раз сказать, два раза, но если у нас будет достоверная информация, придется бить, как вы говорите, придется бить. Так, внимание, теперь смотрите. Такое может быть произойти, если Киев начнет применять массированным способом вот эти дальнобойные ракеты. Новые уже ракеты дальнобойные, это будет уже другая температура этого конфликта. Так? Это может случиться, когда Киев при нашем упорстве откажется от всех условий, которые предлагает Москва, в том числе и те, которые предлагает Трамп. Вспышка может произойти, когда натовские генералы в конце концов перейдут от обещаний к действиям и начнут все-таки прицеливаться к Калининградской области.
Ну и, наконец, я хотел бы вам сказать, что все это может заглохнуть. Специальная военная операция может на наших условиях закончиться. Но при одном условии, уважаемые. Я не вижу света в конце туннеля. Я вам только скажу, что это все может закончиться, когда президентом Украины станет Александр Григорьевич Лукашенко. Анатолий Андреевич, ну а вот в последнее время Трамп взял некоторую паузу. Всех это так удивило, что на полном серьезе начали обсуждать, что он заболел, у него там что-то со здоровьем. Но он, правда, написал уже, вышел на связь, что чувствует он себя хорошо, как никогда. Но вот, тем не менее, его позиция, она в чем-то напоминает позицию Троцкого. Помните, ни мира, ни войны, армию распустить. Здесь ни мира, ни войны, но будем снабжать оружием, будем снабжать разведданными. Тогда, кстати, позиция Троцкого стоила большевикам некоторых проблем. Вот сейчас, как вы оцениваете позицию Трампа? Понятно, что он заложник своего вот этого истеблишмента, но что-то же делать надо. При желании он действительно мог бы завершить этот конфликт за 24 часа, наверное. Я полагаю, что он взял тайм-аут политической паузы для того, чтобы осмыслить происходящее. Он, собственно говоря, то, что сегодня сказал капитан первого ранга Сивков, оно прослеживается. Он не знает, как вести дальше диалог. Если ее вести в ключе агрессии, война будет стучаться в ворота Соединенных Штатов Америки, Вот. по крайней мере, в заокеанских его владениях точно. И следующий вопрос. Отпустить все на течение событий, такое, знаете, непрогнозируемого результата, Россия уничтожит Украину, что тоже в его планы не входит. Второе, на него сегодня идет такое давление со стороны Европейского Союза и его оппозиции в виде и демократов, и республиканцев. Ведь республиканская партия – это уже не партия единомышленников, это сборище бизнесменов, которые решают определенные задачи на определенном пути. Если это их не устраивает, они перейдут в другую партию. Я думаю, что все это говорит о том, о растерянности Трампа, о растерянности его администрации и выработке новых политических планов на перспективу. Василий Алексеевич, а вот тем временем наш начальник генерального штаба Валерий Герасимов подвел итоги весенне-летней кампании. И вот я кое-что тут процитирую. Освобождено 79% территории ДНР. Почти вся территория ЛНР, конкретно 99,7%. Осталось около 60 квадратных километров. Наша армия освободила 3,5 тысячи населенных пунктов. 3,5 тысячи квадратных километров и 149 населенных пунктов. То есть наступление продолжается. Мы стабильно удерживаем инициативу. А вы как оцениваете обстановку? Ну, установка, это очевидно, успехи, особенно уже, скажем так, в летний период, когда гораздо больше стали освобождать территории, в отличие, допустим, от ранней весны. Но я хочу сказать, что обстановка достаточно тревожная. Бои идут, вот 60 квадратных километров, а бои там идут уже и в лесничестве, и дальше очень долго. Враг цепляется. Резервы какие-то остаются. И если уж говорить вот из ситуации, которая сейчас складывается, и вот о карте сказали начальника Генштаба, он же командующий группировкой объединенной, то, походу, нам придется, может быть, делать зону безопасности в Черниговской области, чтобы перекрыть всю украинскую границу. Исходя из того, что я, в общем-то, уроженец Брянщины, и мои родные края выходят как раз на Черниговскую область, там враг, в общем-то, пытается что-то сотворить и творит. Впрочем, это уже не только беспилотники, но появляются уже и реактивные установки и так далее, и так далее. То есть это надо блокировать по полной схеме, всю эту границу отсекать. Ну, разумеется, конечно, то, что сейчас практически регулярно идут массированные удары, с применением сотен и сотен беспилотников, с применением ракетного оружия разного свойства, с применением уже безэкипажных катеров. Это первая ласточка. Я думаю, впереди будет более массированное применение различного свойства. Вплоть того. И здесь уже под раздачу идут в том числе и суда. Часть из них подрывается на украинских же минах, что, в общем-то, ожидаемо и было, когда они просто заминировали фарватеры по первости. Паника же была страшная в феврале 22 года. Я думаю, что осень будет очень горячая.
И исходя из заявлений президента, вот, который был в Китае, он заявлял, исходя из заявлений начальника Генштаба, исходя из ресурсов, которые есть, у нас за первое полугодие, насколько известно, вот, Дмитрий Анатольевич Медведев докладывает, больше 200 тысяч человек. Это контрактники. Скорее всего, во второй половине года столько же будет. Враг говорит, что это будет порядка 6-8 новых дивизий. Но мы объявили, что это будет 2 дивизии морской пехоты в этом году на базе 810-й бригады и 155-й океанского флота. В дальнейшем это будут в следующем году другие бригады. Это главная ударная мощь наша. Потому что сейчас по факту и морская пехота, и воздушно-десантные войска, они выполняют задачу штурмовых войск. Так случилось исторически. Поэтому я думаю, что вкупе с уничтожением в дальних тылах вражеских ресурсов, пополнение, уничтожение производственной базы оружия, и в том числе особенно нанесение по южному кластеру ударов, потому что это основной поток оружия идет, если брать Украину, потому что там с Польшей, Жешева. Ну, там тоже надо. А здесь это очевидно, и будет, конечно, недовольство, будет страшный вой. То, что Зеленский там истерит и говорит, давайте Совет Безопасности проводить, значит, достали, значит, будем бить. И на том направлении, мне кажется, на том направлении, на южном направлении, где группировка Днепр, там Херсонское направление, часть Запорожская, я думаю, что там нужно ожидать неприятностей для врага больших. Константин Леонидович, опять же, про военную составляющую. Мы говорили, что СВО – это в большой части политика, но я хотел бы спросить как раз именно про военную составляющую. Продвигаемся мы медленно, крупных наступательных операций не ведем и, похоже, не планируем. Нам говорят, что сейчас вот дроны и современные средства поражения, они не позволяют как-то концентрировать войска, наносить такие удары, там, не знаю, как Великую Отечественную. Это действительно так? Как вы видите здесь проблему? Современные войны, они и будут вот такими вот какими-то локальными группами? Не будет такого, как во Вторую мировую войну, огромные фронты, концентрация войск, и вот они сходятся между собой. Полная чепуха. Полная чепуха. Что такое дроны, о которых так все страшно разговаривают? Вот. Это средство, которое можно выключить двумя способами. Первый способ – это решить задачу уничтожения этих дронов, концентрации средств противовоздушной обороны. Нет проблем. Вторая задача, путем решается также точная задача, это просто закрытие пространства. Одним из вариантов. Один вариант – это применить известное наше оружие Алабуга, об этом говорилось, которое просто уничтожает всю электронику. Вторая задача решается тоже просто. Ставится одна мощная станция помех, РЭП, которая закрывает определенную полосу шумовой помехой, широкополосной. Да, это придется скачать мощь. Придется скачать мощь. Самолета можно повесить на тяжелый самолет, там, типа Ил-96, прошу прощения, 76, там, или Ан-12, или вот такой машины, или вертолет. Мощную станцию, которая просто шумовой помехой закрывает полосу. А почему тогда с военной точки зрения? В итоге не будут работать никакие беспилотники. Ни наши, ни чужие. Наши могут работать те, которые с проводом. Вот, и все. Но это тактическая глубина на 3-4 километра. Да. Вот. И тогда мы будем воевать так, как воевали до начала этой дроновой эры. Ничего там хитрого нету. У дрона не может быть серьезной защиты по одной простой причине, потому что он очень маленький. Просто он маленький. Ну, а потом, значит, система, эффективные средства защиты просто невозможно. То есть это разместить. все-таки политика? Это в чистом виде политика, рафинированная политика. Вот, и ничем другим она объяснять не может. Виктор Николаевич, вот в продолжении темы дронов и вообще воздушного поражающего оружия на фронте и близлежащей линии мы научились рассредотачивать силы, рассредотачивать припасы. А в тылу что-то похожее надо делать? Как вы думаете? Потому что наши объекты становятся довольно легкой мишенью в некоторых случаях. Вы говорите о рассосредоточении. Рассосредоточение армии и производства населения. Вот вы 3 элемента назвали. Да? Отвечаю коротко. При нынешних средствах массового поражения эта затея абсолютно бесполезна. Потому что враг способен доставать уже наши объекты даже на стратегическую глубину.
А аэродром в Энгельсе, вот вам лишь один пример. Это одна сторона вопроса. Второе. Нынешнее поле боя абсолютно прозрачно. Это вам не поле боя Великой Отечественной войны, когда там только разведка глубинная могла через 3 дня доложить вам, где противник там маскируется. Сегодня все в режиме онлайн. Не только дивизии армии перемещаются, а и отдельные люди. Все это видно. Потому, вы знаете, здесь, по-моему, нужно решать трудно решаемую, но неизбежно нам необходимо решать. Здесь вопрос, конечно, о прикрытии. И армии, противовоздушной, противоракетной, и населения, и производства. Ну, как вы себе представляете взять, снять с европейской части хотя бы 50 миллионов россиян и отправить куда-нибудь за Урал, чтобы они там могли спокойненько жить и работать. А с другой стороны, здесь же другая проблема вылазит из того же плана, как вы спрашиваете. Я вот сижу и думаю, а что же такое, что в Чите где-то на железной дороге вдруг завалили эшелон? Это что такое? Это же глубинная Россия, да, а удар нанесли. Вы видите, где еще надо учиться защищаться, да? Мы сейчас в нашей военной контрразведке очень много работы, ее надо похвалить, потому что уже за день арестовывают не 5, не 6, уже иногда бывал рекорд, я посмотрел по всей России, там 21 человек. Вот такой, который в зубах тащил тротил куда? К железной дороге. Так что у меня ответ вот на ваш вопрос один. Нам, конечно, нужно сейчас не только тормошить Российскую Федерацию, перевозить заводы и фабрики, как в Великой Отечественной войне, за Урал. Нам нужно, конечно, решать труднейшую задачу о том, чтобы прикрыть и производство, и города, и стратегические, нестратегические населенные пункты и так далее, и объекты. Мне кажется, что мы уже начали это делать, но делаем, к сожалению, пока медленно. Анатолий Андреевич, я вот сейчас процитирую Валерия Герасимова. Вот что он сказал. В ходе боевых действий командиры тактического звена, командиры батальонов, полков, бригад и дивизий в полной мере овладели навыками организации и ведения боя, осваивают новые приемы и нестандартные способы действий, которые успешно применяют в боевой обстановке. То есть огромный опыт получен. Помните, после нашей контртеррористической операции в Афганистане в военную технику были внесены многочисленные изменения, полученные в результате боевого опыта. А здесь-то масштабы намного больше. Не кажется ли вам, что это совершенно бесценный боевой опыт, и, возможно, наша армия вполне выходит на первые позиции в мире? Как, на ваш взгляд, с этим обстоит? Что нового в военной науке и насколько практически этот опыт может быть применен? Вы знаете, я сам был в Афганистане, я хочу подтвердить ваши слова о том, что конструкторские группы сопровождения техники присутствовали на поле боя. Тогда и фальшборта на боевые машины пехоты заварили, и усилили днище, и противоминную защиту. То есть в масштабе реального времени они увидели недостатки и тут же их устраняли. Полагаю, что этот опыт сегодня он полностью присутствует и на поле специальной военной операции. Вот давайте мы так быстро пробежимся. Стрелковое оружие. Да, автоматы АК-74 великолепные, но эргономичность начала хромать тогда, когда мы на солдата одели бронежилет, каску. Стал вопрос в движении приклада. Раз, пожалуйста, появились новые автоматы АК-12, АК-100 и тому подобное. Следующий вопрос. У нас не было бронеавтомобилей. У нас были какие-то автомобили с усиленным какой-то, а здесь появился целый класс бронеавтомобилей. Рейс, Тайфун, КАМАЗ начал выпускать, и они стали многоцелевые. В некоторых моментах они даже БТР заполняют, а вот, допустим, та же Рысь, она пошла на вооружение специальных подразделений, она ходит в разведку, кроме того, она несет на себе модульный комплекс вооружений, то есть такой вообще новый вид бронетехники был принят на вооружение. А вот что-то глобальное, там способ размещения войск, способ нанесения каких-то ударов, ведь, наверное, значит, тоже же это... Давайте вспомним Мариуполь. Героическая наша армия, которая взломала хребет Азову, все. Но это было с точки зрения, это была атака в лоб. Это был штурм. Сталинград. Да, это был Сталинград. А сегодня мы видим, допустим, в том же Покровске сегодня идут высокоманевренные боевые действия с охватами. Самое главное, что произошло, наши командиры, от командира полка и выше,
уже приобрели опыт охватывать и окружать противника. Это конец 43-44 года, когда наши фронты начали проводить операции не на разгром противника на поле боя, а на его окружение и последующее уничтожение. Элемент это 43 год, Сталинград показал. То есть оперативное искусство, тактика получили свое движение. Следующий вопрос. О том, что говорил сегодня Константин Валентинович. Беспилотники. Все сегодня говорят, о, беспилотники, Байрактар и тому подобное. Да, великолепная мини-крылатая ракета. Принцип тот же, принцип управления то же самое. Но никто не говорит, изменилась доля участия в огневом поражении. Если раньше это были ракетные войска и авиация, так сегодня это стала артиллерия, беспилотные летательные аппараты. Авиация у нас, собственно говоря, даже в зону не уходит, они выполняют функции удара по объектам, разведывательным объектам. Изменилось абсолютно это самое. Следующий вопрос. Изменилась сама система управления. У нас раньше была система централизованного управления. До солдата реально она не уходила. Сегодня она децентрализованная. У нас солдат, реально сержант на поле боя принимает решения. Мы их раньше учили принимать решения. Ну, в масштабе взвода рота он не принимал никакого решения. А сегодня его заставляют принимать решения. Я всегда привожу пример. Вот была цепь для того, чтобы обеспечить безопасность солдат. Они разбегались. В Афганистане это была боевая колонна. Здесь боевая колонна развалилась на штурмовые группы, а штурмовые группы разделились на боевые единицы. И боевые единицы стало не отделение, стали 2-3 солдата. Один из них старший, какой-то там ведет. Собственно говоря, мы видим на наших глазах идет диалектика совершенствования войны. И последнее, что я хотел бы сказать, вот здесь тоже уже говорили, технологичность насыщения, не так, массовость насыщения технологичным оружием подразделений перевела в абсолютно другую плоскость саму всю систему взгляда на войну. Война получила 4 измерения. Суша, море, воздух и киберпространство. Вот в киберпространстве сегодня идет самое страшное, наверное, противостояние со времен Второй мировой войны. Причем массированное, да. Василий Алексеевич, ну вот такой достаточно деликатный вопрос. Тут вот в интернете было видео, когда украинские бойцы пытаются сдаться, а их же дроны уничтожают. Это с одной стороны. С другой стороны, корейцам было запрещено сдаваться в плен, и случаев попадания их в плен не зафиксировано. А у нас в репортажах наших говорят о возвращении из плена как о каком-то празднике. Нет, очень хорошо, что возвращают, но все-таки у нас и уставы запрещают сдаваться в плен. И есть даже совсем свежая уголовная статья. Хотя есть. Да, вот именно, что она прям новая. Как вам кажется, нет ли какой-то вот у нас в обществе терпимости к таким явлениям? Ну, что ж, ну всякое бывает. Ну, это формируется в обществе, мы видим, как это делается. На мой взгляд, плен – это не доблесть, это беда. Лучше бывает, когда человек попадает в ситуацию. Нет, ну, судьба человека, в конце концов. Да. Но мы видим, что это люди, причем это достаточно большое количество. Я верю, что врага в плену больше. Конечно. Как сказал, да. Но тем не менее мы меняли 1000 на 1000, 100 на... И это все есть. И, конечно, я понимаю, что за кулисами той картинки, которую нам показывают, а я считаю, что вообще не надо ничего показывать. Надо сказать, что обменяли. Но когда еще и флагами заворачивают, и он там, понимаете, и по это, всем каналам если сравнивать северокорейских бойцов, да, там действительно, говорят, 2 человека без состояния попали в плен все-таки. Совсем, они не могли. У них, говорят, граната была, как последний момент. Но там, извините, идея Чучхе. И была подготовка, что это позор, да, вот как бывает. Но я считаю так, если уж такое происходит, я понимаю, что потом разбираются с каждым персонально. Да. Об этом мы не будем. В конце концов, кого-то вербанули, кто-то еще успел отличиться уже против, все, да, это очевидно. Кто-то не выдержал. Это во время Великой Отечественной войны такие случаи что же были? Когда вербовали, откуда власовцев брали-то? Набирали, вот, и в том числе из пленных. Да, еще и сейчас они национальный фактор используют враги, как и тогда. Начинают, там вот кто-то приходит, допустим, мусульмане и так далее. Все используется.
И давление, конечно, психологическое. Но вот показывать картинку с завернутыми флагами, возвращение Гагарина из полета, я думаю, не стоит. Константин Леонидович, вот на Украине застрелили Порубия, бывшего председателя Верховной Рады, ни больше, ни меньше. В СМИ там у них пишут о российском следе. Как раз редкий случай, когда действительно хорошо бы в этой части было бы с ним согласиться, но действительно на территории нашей страны совершаются разного рода теракты, ликвидируются наши генералы. И, в общем, противник чувствует себя достаточно вольготно, к сожалению. А мы на их территории почему не совершаем что-то похожее? Или просто мы, может быть, об этом не знаем? Ну вот с Порубием же это было слышно, хотя тоже там еще неизвестно, кто его. По натовским нормам в полосе фронта должно было действовать до 400-500 ДРГ, диверсионно-разведывательных групп. То есть только в двух фронтах, полосе двух фронтов до 1000 диверсионно-разведывательных групп. Каждая 10-15 человек. То есть 10-15 тысяч диверсантов должны были действовать на нашей территории. Если бы они действовали, хотя бы половина, то сообщения о взрывах, подрывах, Даже 5-я часть. да, шли бы каждый день и по не одному десятку. Этого нету. Это заслуга наших спецслужб, это Без заслуга сомнения. всего этого. Поэтому, да, была обеспечена надежная система обороны государства в целом по линии спецслужб, поэтому каждого отдельного человека не обеспечивали защиту, потому что считалось так нужным. Хочу заметить, что для человека, которого охраняют, это чрезвычайно серьезная нагрузка. Выйти из дома без охраны нельзя, а это значит, надо звонить. У тебя либо, значит, в доме должен кто-то находиться из охраны. Это чрезвычайно. И либо надо уходить на Марочино. Ну, а что делать-то? Ничего не делать. Надо делать то, надо более дальше продолжать работать нашим спецслужбам. Вот и все. Вероятность такой есть. Что касается наших действий. Да. Значит, уничтожение какой-то цели, фигуры, можно осуществить путем доставки туда заряда диверсантов, которые приезжают на машине. А можно собрать все эти цели в одной куче и уконтрапупить их одним ударом Искандера. Вот. Если посмотреть по соотношению потерянных лиц командного состава России и ВСУ, ну, так сказать, и Украины, то я думаю, что там соотношение не 1 к 100, если не 1 к 200 в нашу пользу. То есть мы достигаем своих целей другим Мы достигаем способом. другими способами. Мы получаем целеуказания, что под Одессой собрались в штабе, значит, господа из САС. Вот, большая часть САС там собралась, физически, специалистов САС. Вот. Командование ВСУ, вот, мы туда запускаем кинжал или Искандер, я сейчас не помню, чем его. И они все погибают. После чего британцы в ужасе, у них, кстати, сейчас реально САС нету. У них сейчас все, они опять воспитывают, создают, потому что у них были в значительной степени уничтожены там. Там в другом месте собралось командование Украины во главе с руководством. Туда ударили ракетой, их уничтожили. Начальник, руководство Министерства обороны докладывает президенту, что можно уничтожить Зеленского. Мы готовы это сделать. Но президент говорит, нет, время не пришло. Вот. Ну, наверное, это правильно. Ему виднее в данном случае, конечно. И да, это понятно. Почему? Потому что в теперешней ситуации Зеленский нам на этом посту Лучше более выгоден. Залужного. Да, лучше Залужного. Поэтому, да, поэтому нет никаких вопросов. Мы решаем задачу совершенно иным способом. Нам не нужно боец, который диверсант принесет туда заряд. А что касается этого кадра, то я думаю, это речь идет о личном месте, к сожалению. Ну, там у них такие отношения между собой, да. Виктор Николаевич, вот мы нашу программу назвали «Бить без разговоров», а при этом мы ведем переговоры, и такое впечатление, что все равно все-таки у нас власти на что-то надеются. Вот еще немножко, и как-то на переговорах мы достигнем результата. Ну, не сегодня, так завтра, а вот не завтра, так послезавтра. А что вы об этом думаете? Можно ли без каких-то решительных военных побед с Западом добиться чего-то на переговорах? Я пока не вижу никаких задатков компромисса. Никаких. Зеленский пан стоит категорически и слышать не хочет. Он ставит задачу грубо, прямо, нахально. Везде, где находятся на бывшей Украине российские войска, они должны убраться домой. Мы говорим хренушки, мы не уходим. У нас другая совершенно позиция. Да? Но мне странно одно.
Когда была встреча в Анкоридже, да, вы помните, там Путин собрал команду и даже без обеда Владимир Владимирович остался, сел в самолет и улетел. Да, уже просачивается информация, что Трамп не согласился с некоторыми пунктами, которые предложил Путин для рассмотрения. И, естественно, Венс тоже сказал открыто, Путин с целым рядом предложений, которые высказывал ему Трамп, не согласился. И, в общем-то, даже Трамп однажды проговорился. Есть целый ряд вопросов, на которых мы не сошлись. Итак, первое. Пока не видно пока не видно просвета в туннеле. Много разговоров. Вы знаете, разговоров тонны, а результатов горсть. Вот мы сколько треплемся, Трамп там говорит, там Путин, тогда вы посмотрите, хоть какая-то примитивная формула выхода из этого тупика видна. Нет, никто не видит. Много-много очень разговоров. Теперь внимание. Вот посмотрите, пожалуйста, что сейчас, в общем-то, задумал Киев. У меня есть такое подозрение, есть некоторая информация. Ведь вы посмотрите, Трамп все-таки тупо давит на Зеленского, чтобы он шел на выборы. Зеленский тупо давит на Зеленского. А тут вдруг просачивается информация из Лондона, вы знаете, что он пана Залужного готовит президент. Он же там и штаб в центре Лондона создал, да? Внимание, давайте такой вариант рассмотрим. Ну, придет Залужный вместо Зеленского. Что он сказал? Каким он себя президентом видит? Я вижу президента войны. Ну, такими словами. Он сказал, вот я хочу быть похожим на Нетаньяху, да? Я вот хочу. Иначе кровь, пот и слезы. Вот нам какого президента готовит Великобритания и так далее. Ну что, дорогие друзья, подводя итог своему бурному спичу, я хочу сказать. Мы топчемся на одном месте. Перспектив не видно. Пока даже наметок насчет того, вокруг чего можно договориться, пока только нет. Идет только перебрасывание теннисного шарика. Прекращать огонь, не прекращать огонь. Россия не соглашается, они настаивают на этом. Ну, ребята, мы уже несколько раз одурачены. Мы шли на поводу. Ну, может, 4-й раз в дураках остаться, это будет совсем позорно. Потому мы категорически говорим, что никакого прекращения огня, нам нужно сначала базовые договоренности. Так бы я ответил на ваш вопрос. Анатолий Андреевич, но если посмотреть дипломатическую составляющую, то здесь как раз мы явно, я бы сказал, стремительно, наглядно продвигаемся вперед. И после встречи в Пекине ясно, что абсолютное большинство мирового сообщества, по крайней мере, по численности населения уж точно, оно нас поддерживает. Причем поддерживает явно, экономически поддерживает, в чем Запад их упрекает. Большинство человечества с нами. Но а почему это не выливается в какую-то нашу наглядную военную победу? Или, может быть, просто процесс должен перейти из количества в качество? Знаете, если вернуться к ШОС, явно проследилась консолидация. Многие, кстати, СМИ говорят такую фразу «РИК». Россия, Индия, Китай. Но это еще не оформленный пока военно-политический союз. Но мы еще должны... Но ведь это далеко не вся наша поддержка, она же намного тут мы должны шире. говорить о том, что, наверное, это РИК, это очень мизерно. Еще 4-я ядерная держава, которая вплотную подошла, наш союзник, это КНДР. Да. И я думаю, что в этом западном... Это главный союзник. Да, и в западном полушарии... Да, в западном полушарии это очень настороженно отнеслись к этому, потому что явно случится военно-политический союз 4 ядерных держав. Это раз. Второе. Ну, вы знаете, я бы не сказал бы так, победа есть. И они ощутимы и наглядны. Это победа на фронте, это на Херсонском направлении, Южно-Донецком направлении, на Харьковском направлении, на Сумском направлении. Но противник не сломлен. Да. Я разговариваю, вот у меня постоянно же идет текучка, приезжают люди с фронта, там разговариваем. Самое интересное, под Покровском мы вошли и всем сказали... Красноармейск. Да? Красноармейск, да, мы начали чистить Покровск. А ведь никто не сказал, что те собрали сбору по Сосенке и контратаковали, и откинули на 500 метров. И сейчас опять пошла волна, противник огрызается. Под Купянском противник ввел в действие свежие элитные бригады спецназа вот этого Буданова, которые контратакуют. Под Сумами остановилось наступление ввиду того, что там введен резерв приблизительно от 25 до 40 тысяч.
Есть порох в пороховницах, они еще начинают накатываться. Вы посмотрите, вот сегодня Василий Дандыкин сказал, они оборудовали временные позиции в Черниговской области. В Сумской мы их долбим, они вылетают оттуда на бешеной скорости, разворачиваются, делают по 10-15 залпов по Брянской области и тут же опять уходят в Киевскую область. Значит, что говорится? Говорится о том, что назрел момент консолидация наших сил уже на избранных направлениях. 3 явных направления. Южное, центральное и восточное. Я думаю, что это мы уже вышли на период выхода в 1945 году, когда мы выходили к Берлину. И я полагаю, что мы должны сейчас вот бить без разговоров, именно бить до тех пор, знаете, как это был когда-то анекдот, бить белых, пока они не покраснеют. Да. И мы должны им предоставлять такие условия, что они должны осознавать о том, что капитуляция, она уже идет. Ее нужно просто, если вы хотите жить, ее нужно принимать. Нет, мы будем вас бить до тех пор, пока вы все не умрете. Если враг не сдается, его уничтожают. Так точно. Василий Алексеевич, заключительный вопрос, он прям в продолжении темы. Когда все-таки начнем бить без разговоров? Когда? Каких планируете, каких вы ждете изменений, событий в ближайшее время? Изменения я все-таки надеюсь и жду на самом южном фасе. Я так понимаю, там должны быть события. И должен свое слово сказать Черноморский флот, включая подводные силы, если в этом есть необходимость. Ничего страшного для торпедного удара. Конечно же, это Донбасс, ситуация, которая вот идет сейчас вот в районе Северска, подвижки идут с той стороны, ну, потихоньку там, вот, населенные пункты, может, небольшие. Но надо сказать, что, вот я уже как-то говорил, русские-то с другой начинкой воюют против русских. Да. Если закопались, то закопались. Если были какие-нибудь другие, там, французы или еще кто, была бы другая ситуация. Но здесь каждый клочок земли, каждый нашей земли, мы так будем считать, оплачен кровью русских солдат, погибших, покалеченных. И это, очевидно, понимает уже априори вся страна до Чукотки. Как бы мы ни говорили, как бы тут Москва, в том числе и Москва, потому что Собянин сказал, 800 тысяч, 80 тысяч из Москвы воюют. 80 тысяч из Москвы, москвичей воюют. Вот. И также можно и Питер, и все остальные. Ну, конечно, воюют больше всего из глубины России, это очевидно так. Я думаю, вот это направление, потому что освобождение Донбасса – это одна из ключевых задач специальной военной операции. Ну и, соответственно, создание непосредственно зоны специальной военной операции – это под Харьковом, вот в районе Купинска, там заруба страшная идет. Там первая президентская бригада, в принципе, несет страшные потери. Уже брошено все, что можно бросить. Элита просто. Элиту, да. ну да, которые не трогали, там, которые там раньше ходили, вот, у караулах стояли. Все выгребают. И, соответственно, здесь надо бить, если даже это встречный бой. Оборона, выжигать, уничтожать врага, технику уничтожать. Применять все, что можно применять, наращивать силы, как в беспилотниках, как, скажем так, в артиллерии. И, конечно, чрезвычайно быстро реагировать на то, что происходит. Надо объективно учитывать, что практически вся Европа воюет. Немцы это признают. Мир сказал, мы воюем. Да. Если бы не это, господи, при всем, там сказать, характере, ну, скажем так, укрсолдата или как еще, уже бы другая ситуация была. Но фактически там же ведь наемников никто не отменял. Тех бойцов, которые давно уже там были, инструкторы, которые на Яворовском полигоне, сколько их уже погибло, просто они все погибли на охотах, в горах и так далее, по сообщениям, по некрологам. Вот. И надо учитывать, что это будет продолжаться, может быть, не явно, но тайно. Будут приходить, они тоже приобретают боевой опыт. Это они собираются с нами воевать. Говорили раньше, скажем и еще раз, военные победы – это лучший, самый наглядный фон для любых переговоров с Западом. А с вами была программа «Точка зрения» и я, ведущий Дмитрий Аграновский. До свидания.